Романович. Романович, да. Забирать. Вот паспорт я работал в 5 часов в день где-то. Заберем Илюшу и... Да все! Музыка. Короче, я выполняю задание снять шапочку. Так что поехали. Я не знаю, что, Контрабанда. Так что ставь сюда и аккуратно снимай. Тут 8 килограмм белой порошочка. Героинчик. Тут 8 килограмм белой порошочка. Героинчик. Из папы идет наш дилер. Поверьте, всё. Из папы. Белый порошочек передан дилеру, задание выполнено. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. 1738 100 headlights, making me blind. All of your pleasures, catching my eye. If I jump once, then I never think twice. But your temptation's making me stay another night, and my senses only lie to me, lie to me. I don't know how it feels so right to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know, Вадим, сними меня. Ну, Вадим, сними меня. Сними меня. Сними меня. Сними меня. Сними меня. Бля. А сними меня, как я возле огня. Да. Как я его держу на руке. Ну, блин. Вчера хожу такой, хожу по улице, по переулку ходил, короче, чувака нашел, и там ножичком ему так воткнул, просто воткнул немножко, и телефон забрал, кошелек забрал и ушел. Ты серьезно? Да, конечно, отвечаю. Ты втираешь мне какую-то дичь. 3, 2, 1.
О, Олежек, ну что ты думаешь насчет взрыва? Ну как? Отлично получилось. Уши заклала, блядь. Пиздец. Вадим, распорядись, чтоб всем по периметру акулам зубы повыбивали. Хочу, чтоб я плавал, они меня не кусали, а посасывали. Этот ролик я снимал для того, чтобы показать вам, дорогие подписчики, насколько красив город Бердичев. И если у меня это получилось, поставь лайк, подписывайся на канал и жди новых видео. Самые вкусные ссылочки в описании. С вами был я, Funny Little Man, и до скорых встреч. Goodbye, motherfucker!